И всем привет, друзья, с вами Евой, и как вы уже, думаю, поняли, сегодня я вам покажу, как создать собственный крафт в Майнкрафте. Тут что-то взорвалось. Ладно, не будем на это обращать внимание. Ну и как вы, думаю, заметили, там за кадром произошел небольшой чубрик-пубрик. Ну, думаю, вы увидели. Короче, сегодня я расскажу, как создать собственный крафт в Майнкрафте. Ну что, погнали? Ну и для того, чтобы создать крафт, нам нужен сайт. Ссылочка на него есть, сразу говорю, в описании. Ну и вот, ребят, мы перешли на этот сайт. И сразу говорю, не пугайтесь вот этих вот штукенций, это несложно. Я разобрался за 2 секунды, вы уж точно разберетесь. Так, ладно, давайте сначала выберем, где мы будем использовать, потому что здесь можно создать не только крафт. Кстати, можно крафт создать еще вот такой. Можно создать не только крафт, а еще переплавку. Можно еще создать то же самое, только в скоростной печке. Можно создать то же самое на костре. Можно создать то же самое вот на этой печке. Можно создать здесь. Можно создать вот здесь. Так что выбор здесь огромный. Также расскажу про вот эти несколько кнопочек. Давайте разберемся сначала в верстаке. То есть вот эта кнопочка отвечает, чтобы этот крафт можно было скрафтить без верстака. То есть в инвентаре игрока, в выживании который. Вот эта кнопочка отвечает за то, чтобы как будет располагаться. Давайте, например, возьмем бревно, и чтобы когда мы помещали бревно в инвентарь, из него получалась дверь. Не спрашивайте, зачем. Так, ребят, я решил изменить крафт и сделал вот так вот. Короче, смотрите, вот здесь, например, я захотел сделать так. Кстати, да, здесь можно изменять версию. Давайте на 1.18.2 переключимся, потому что здесь разное количество блоков будет. Так, ладно, мы переключились вот на версию 1.18.2, можно хоть на 1.13, можно хоть даже на Bedrock версию перейти. Давайте остановимся на 1.18. Если что, везде все одинаково. Вот это отвечает то, что можно ли будет этот крафт делать в... Вот эта кнопочка отвечает за можно ли будет делать этот крафт в инвентаре. А вот это отвечает за расположение предмета. То есть, если вы на нее нажмете и... То есть, если вы на нее не нажмете, чтобы скрафтить вот этот... Чтобы скрафтить люк, надо будет поставить предмет именно вот в эту вот точку. То есть, если поставить вот сюда вот в инвентаре, вот эта штукенция бы уже не скрафтилась. А вот эта штукенция, то есть в инвентаре, то есть как вы на нее нажали, теперь можно ставить дверь в любом формате. Но только это будет плохо работать, потому что если, например, вы хотите, чтобы крафт у люка был вот такой, условно, ребят, я говорю условно. Если вы захотите, например, сделать вот такой вот крафт, то скрафтите сможете вот так вот, как захотите, как захочете, так и поставите. А если вы уберете, то скрафтить можно будет только если предмет стоит именно вот в таком вот положении. Итак, давайте посмотрим, что же делать дальше. То есть, если, например, вы захотите, не знаю, вот там, чтобы из одной двери получалось 2 люка, просто нажимаете правой кнопкой мыши и выбираете... Просто нажимаете правой кнопкой мыши и нажимаете Set Control. И вот здесь выбираете, какое количество будет. Например, я нажму циферку 2. И то есть, если вы положите в инвентарь... И то есть, я создал вот такой вот крафт. То есть, если вы положите... Давайте вот сюда нажмем. Если вы положите в рандомное место в любом верстаке или в инвентаре дверь, то из нее получится 2 люка. Кстати, это достаточно прикольно, потому что бывает такое, что остаются лишние двери. Итак, смотрите, дальше вот этот код даже трогать вам не советую. Хотя, если вы создаете именно свой датапак, которого там свои предметы и все такое, если интересно, расскажу. Напишите об этом в комментарии, если хотите, чтобы я рассказал, как сделать собственный предмет уже в Майнкрафте. Вот этого трогать не надо. Итак, если у вас нет уже... Итак, на вот этот код вообще не... На вот этот код не обращаем внимания. И вот здесь выбираем то, что нам надо создать. Если вы... Первым делом, если это ваш первый крафт, который вы добавляете, выбирайте вот это нижнее, создать именно датапак. Все, он у нас скачался, именно тот, который вот этот крафтик мы создали. Если что, то же самое можно поставить у тебя, например, получилось вот так вот. Здесь, например, если мы переплавим доску, получится вот так вот, но мы это трогать не будем, оставим то, как есть. То есть, вот здесь нажали мы создать датапак.
А если вы уже создаете второй крафт, например, я захочу, чтобы уже из... например, если я захочу сделать еще вот такой вот крафт, где из вот этой двери тоже получалось 2 люка, я уже надо нажать будет на вот эту кнопочку. Кстати, чтобы не забыть крафты, вот здесь можно нажать на вот эту кнопочку. И ваши крафты также, и картинка с вашим вот этим вот крафтом также сохранится. Итак, ребят, после того, как мы вот это скачали, вот наш первый крафт, вот наш второй крафт. И то есть, когда мы нажали на нижнюю кнопочку скачать датапак, у нас скачалась вот эта вот штукенция. А потом, когда мы уже скачали, получилась вот такая штукенция. То есть, открываем. И вот, кстати, 2 картинки крафтов. Но сразу говорю, они нам не понадобятся. Они чисто для вас, чтобы не забыть крафт. Также открываем папочку Майнкрафт, которая вот здесь у меня уже открыта. И ищем вот здесь вот Sevas, то есть карты. И ищем название вашей карты. Вот, например, я нашел название своей карты и зашел на нее. И вот здесь у нас имеется разные штуки. Открываем именно датапакс. И вот здесь, кстати, у меня уже имеется тот, который, ну, вы видели, то, что там были разные крафты. Это он и есть. Так, смотрите, теперь мы вот этот вот перекидываем вот сюда вот. Все, как видите, мы его спокойно перекинули. И так, чтобы поместить вот этот уже второй крафт, нам надо сначала открыть вот эту вот штукенцию. И после того, как мы открыли вот эту... После того, как мы открыли этот архив-датапак, перемещаем вот эту штукенцию. После чего выделяем вот эту штукенцию, переименовываем так на всякий случай. Потому что если они будут повторяться, он просто не ставится. Так, давайте крафт под номером 2 и перемещаем ее сюда. Ок, все, он сюда теперь переместился, вот он. Теперь после того, как мы добавили эти 2 крафта, остается только зайти в Майнкрафт. Ту самую карту, на которую вы добавили этот датапак. После того, как мы это все сделали, осталось только обратно перезайти в Майнкрафт. Итак, после чего мы зашли в Майнкрафт, и осталось только сделать небольшое дело, а именно проверить сам крафт. То есть мы добавляли сам крафт, то есть нам нужен верстак, и также те 2 двери, из которых вот это все получалось. Если вы помните, то получалось это все из вот этих 2 дверей. И то есть давайте проверим, это в верстаке, то есть в верстаке это работает. Смотрите, вот, и о чем я говорю, то что если не поставить ту галочку, можно будет расставлять в любом месте, и это будет крафтиться. А если ее убрать, то можно будет крафтиться только из одного места. И то же самое сделали с вот этой дверью. Но также, почему я поставил 2 на 2? Это для того, чтобы можно было еще крафтить в инвентаре все, что захотите. И так можно будет крафтить абсолютно любой предмет. Но если вы хоть немножечко понимаете вот в этой части, то вы также сможете создать крафт абсолютно любого предмета, хоть предмета из мода. Но если вы хотите, чтобы я вам показал, как создать собственный предмет в Майнкрафте, обязательно подписывайтесь. Ну а с вами был Ой. Всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, вам эта информация была полезна. Всем спасибо. Всем пока.